Одесу жахали двічі вибухами на цьому тижні, і перший сюжет саме присвячений сьогоднішньому вибуху, який відбувся о п'ятій ранку. Олена Гладкова після сюжету буде на прямому включенні, а зараз сюжет.

Отже, в Одесі сьогодні відбувся підрив чи вибух, і підривник загинув. Про так чи це чи ні? Ми побачимо зі слів Олени Гладкової, яка є на прямому зв'язку зараз зі студією. Привіт, Олена! Привіт, розкажи, будь ласка, нам про подробиці того, що відбулося сьогодні. Ну, во-первых, я хотіла сказати, додати, добавить, що на самом деле взривав на этой неділю в Одесі було три, не два. И сегодняшний взрыв был самый сильный по мощности, по разрушениям и по последствиям. Как установили на данный момент, мужчина около 45 лет нес взрывчатку, и этот неконтролируемый взрывоопасный предмет взорвался, и мужчину отбросила где-то метров на 10. Он погиб. В соседних домах выбиты окна, покорежены балконы, выбиты окна в витринах, в магазинах. И сила взрыва была настолько сильной, что даже с обратной стороны домов, то есть те квартиры, которые выходят во двор, а не на улицу, там тоже выбиты окна. Вот. Насколько я знаю, взрывотехники оценили мощность взрыва где-то в эквиваленте одного килограмма тротила. Откуда скажи, пожалуйста, информация о том, что э, этот мужчина хотел принести это взрывное устройство к зданию областной государственной администрации? Это, это одно из предположений на самом деле, что он нес именно к облгосадминистрации. Там находится поблизости несколько, скажем так, мест которые он мог бы нести взрывное устройство. Поэтому я не могу сказать, что именно в облгосадминистрацию подрыватель нес взрывчатку. Ближе всего вообще по адресу это Сигетская 5А, там находится офис движения за всю Одессу, например. То есть совсем не факт, что это именно облгосадминистрация была под ударом. Окей, okay, расскажи нам, будь ласка, про инши выбухи, какие были в первый, первый взрыв, который произошел на этой неделе, он произошел во вторник вечером, около шести часов вечера возле штаба Совета общественной безопасности. Подорвали машину, точнее как, подбросили под задний бампер автомобиля взрывчатку. Видеокамеры наблюдения зафиксировали двух молодых людей, которые сначала подошли к машине, посмотрели, осмотрелись, посмотрели на ворота штаба, там обычно дежурит охрана, потом обошли маш несколько машин и по другой стороне дороги пройдя, подбросили взрывчатку под автомобиль. Взрыв был не очень сильный, оторвало только первого автомобиля, автомобиль принадлежал одному из активистов. Есть предположения такие, что возможно планировался второй взрыв, когда бы собрались люди, могли бы подложить вторую взрывчатку, и уже этот взрыв был бы с последствиями. Но это только предположение, то есть доказательств никаких этому нет. И человек, который подозреваемый в этом взрыве, он найден мертвым, его сбила машина. Пару дней назад это гражданин Приднестровской Молдавской Республики. В его квартире обнаружены боеприпасы, в его квартире обнаружены взрывные устройства, и вот там, где он живет, организовывали несколько засад. Но пока его ждали в засадах, вот он попал в ДТП и погиб там. Кто вот. его сбил? Неизвестно. Машина скрылась, то есть кто сбил, неизвестно. Как это произошло, неизвестно. Он был найден на обочине дороги с многочисленными повреждениями, характер которых свидетельствует о том, что это было именно дорожно-транспортное происшествие. Следующий взрыв был э, на следующее утро, то есть в среду утром, около 10 часов утра, между железнодорожными станциями Застава 1 и Одесса Западная э, взорвали железнодорожные. Пути. Uh, устройство взорвалось под одним из вагонов грузового локомотива. Uh, повреждена шпала, повреждена рельса, но uh, вагоны с рельс, с рельс не сошли. Uh, в принципе, серьезных каких-то повреждений uh, нет. Но, тем не менее, uh, все эти взрывы, все три взрыва квалифицированы как террористические акты. Uh, открыты дела по ним. По второму взрыву, который был на железнодорожной станции, разыскивают троих молодых людей. Я так единственное, что не знаю, то ли их видеокамеры наблюдения зафиксировали, то ли их кто-то видел, как они перед взрывом спешно покидали депо. Но троих молодых людей разыскивают. Есть шанс, наверное, что найдут. Понятно. Владимир, для вас Одесса, я так понимаю, является городом родным? Да, да? можно я задам вопрос? Да, так точно. А, а я хотел уточнить: вот сбитый попавший в ДТП, подозреваемый в первом теракте, он что, он был на камере видеонаблюдения, о котором о чем вы говорили в самом начале? То есть он был одним из двоих, кто ходил там и осматривался. Возможно. На самом деле я не могу достоверно сказать, это конкретно тот человек или этот человек был причастен к взрыву. Вы же понимаете, что следствие не разглашает таких моментов. Уже после его гибели стало известно, что этот человек был одним из подозреваемых в подготовке вот этого теракта. И этого, и, по-моему, также и второго, который нас заставил. Да, как сказал Катеринчук в пресс-конференции, у него э, там запалы для взрывчатки были найдены такие же, как использовались в этих терактах. А кто такой Катеринчук? Э, Катеринчук это глава одесской милиции. Угу. А вообще, э, насколько э, насколько высокий рейтинг доверия у одесской милиции? Насколько можно верить тому, что они говорят, делают? Скажем так, когда назначали э, Катеринчука, ну, к нему, скажем так, надежды на него возлагали очень большие, но сейчас доверия мало, потому что общественники, активисты сейчас сталкиваются с тем, что очень большой идет... Скажем так, общественники считают, что на них милиция начинает фактически охоту в связи с событиями, которые происходят на Ланжероне, на трассе здоровья. Из-за этого, скажем так, рейтинг доверия к одесской милиции достаточно сильно падает. Давай напомним, что происходит в Ланжероне. Значит, на Ланжероне возле дельфинария Немо, происходит так называемое благоустройство территории, под благоустройством э, собственник Дельфинария понимает строительство парковки для автомобилей фактически... Э... Почти на самом побережье. А, ни по каким документам а, нельзя строить в рекреационной зоне а, парковку автомобилей. А, ни по каким документам парковка для автомобилей ни по каким законам не может считаться благоустройством. Но тем не менее, это строительство продолжается а, около пяти или шести раз. Общественники пикетировали эту, это строительство. И на последний, в последний раз уже а, перешли к более. Радикальным действием и стали разбирать э, строительство этой парковки, стали разбирать брусчатку, которую там установили уже. Вот, э, теперь э... По вот этому факту с сегодняшнего дня активистов начали вызывать на допросы в РОВД. Я так помню, в предыдущем эфире ты говорила о том, что в строительстве на Ладжироне связаны интересы и мэра, и губернатора, и вот этого начальной да. милиции или нет? Да, за начальника милиции точно не скажу, но то, что там есть интересы губернатора, там есть интересы мэра и там есть интересы самого Кисловского. Причем набор получается интересный, потому что Кисловский у нас коммунистической партии, а мэр у нас скажем так, сейчас э, вроде как патриот, но был неоднократно замечен на митингах э, антимайдана еще зимой прошлой, то есть до того, как он стал баллотироваться в мэры. А э, губернатор Игорь Палица, это считается как человек Коломойского. То есть, э, но тем не менее, видимо, у всех у них какой-то есть интерес к этому строительству, к, к этим вот э, так называемым благоустройствам. И э, поэтому они отстаивают очень дружно позицию того, что парковка на, фактически на пляже – это хорошо, это благоустройство, и всем от этого будет замечательно. Понятно. Как атмосфера в городе после этих взрывов? Насколько горожане запуганы? Я не могу сказать, что все горожане запуганы, но напряжение однозначно очень сильно ощущается. То есть сейчас, да, все разговоры о том, что в городе взрыв, в городе непонятно, что происходит. Хотя, ну, это Одесса. В Одессе даже когда очень плохо все шутят, поэтому сегодня было очень много черного юмора на самом деле. Ну, на этой черной позитивной ноте спасибо, Лена, за включение. Держи нас в курсе и надеемся что и в новом году и на следующей неделе не будет никаких взрывов ни в одессе нигде в украине владимир как вы думаете куда лучше журналистам посмотреть для того чтобы покопать эту историю связанную с взрывами где лучше устанавливать связи? я вот, честно говоря там поскольку поскольку регулярно бываю в одессе какие-то моменты э, там, в репортаже вашего э, корреспондента понимаю какие-то не понимаю вообще потому что то такие общественники что это там, орден мальтийских рыцарей или там, тамплиеры? Кто такие общественные? Ну, я так да? понимаю, основа этих общественников это организация как бы Майдана э, и волонтеров, которые там, известные в Одессе, это и далее Северин, это Марк Гордиенко и так далее. То есть ряд заметных личностей, вокруг которых происходят какие-то общественно важные активности. Mm -hmm. Вот, ну, то есть видно, что в городе... Э, вообще ситуация напоминает э, знаменитый сериал Ликвидацию, да, если помните, какое-то подполье э, э, там. Э, шпионы Абвера после победы уже в, во Второй мировой, мировой войне Советского Союза, так и здесь, да, функционеры городские явно ситуацию не контролируют. Доверием города горожан не пользуются. Ну, в общем, это, это, это плохое время для Одессы, очевидно.